Если вы хотите приблизить свое звучание к американскому английскому, то вам необходимо соблюдать несколько правил. Сегодня мы разберем такое явление, которое называется flap T or flap D. Что же это такое? Это такое явление, когда буквы T или D находятся в безударном слоге и между гласными. Ну, возьмем эти слова. Better, water, pretty. И в этих случаях кончик языка как будто бы отталкивается от верхних десен и делает это очень-очень быстро. И в итоге получается такой достаточно звонкий и быстрый звук. Давайте посмотрим еще примеры. But that requires a lot of funding. As the reader follows Janie's journey from child